Приветствую, с вами сомнолог Смирнов Илья. Сегодня мы продолжаем разговор о том, как можно избавиться от храпа с помощью хирургии, лор-операций. Сейчас мы пойдем в операционную, я покажу, как выглядит язычок, вот этот маленький отросточек, который болтается между миндалинами, дужки миндалин, где они расположены, и все это сужает вот у данного пациента дыхательный просвет, воздух ударяется о эти структуры, колеблет их, и возникает, собственно, звуковой эффект, который мы называем храпом. Соответственно, нужно удалить данные структуры. Все это дело заживет. Мы проведем повторно сомнографию, ночное исследование для определения остановок дыхания и наличия храпа и снижения насыщения крови кислородом. Если там будет все благополучно, значит мы отпускаем пациента, и он дальше живет без храпа, без остановок дыхания. Если нет, то продолжим поиски лечения. Сразу хочу сказать, что операция – это не панацея. Да, какую-то часть мы все-таки улучшаем, а может быть полностью избавляем человека от проблемы с остановками дыхания, но всегда есть какие-то моменты, которые могут ухудшить течение заболеваний даже после операции. Поэтому здесь мы надеемся, что